Андрей ТВ крутой. Это реакция на Клаву Коку и Хэнси, премьера клипа 2020. Сегодня сниму несколько реакций. Вот, вы их увидите через несколько недель. Вот, по одной реакции в неделю, как говорится, вот. Ну и давайте начнем. Очень интересно, что за клип. Обложка мне уже нравится по стилю. Вот, крутая. Ну что, начинаем дальше. Продолжаем. Начинаем, то есть, слушайте клип. Перед началом рекомендую подписаться, поставить лайк. Кстати, красивый пейзаж, домик красивый. Мне нравится прям. Природа. Природа это вообще хорошо. На природе сидишь так, ветерок маленько и запах деревьев, листвы вот этой запах. Ели очень круто. Природа это вообще красиво. Вот тут в кадре мы видим природу, то есть на улице они сидят. Он ее обнял, сидят за столом. Романтично. Клип, скорее всего, про романтику. И сразу начала Клава Кока петь. Сразу. Я думал, сначала будут что-то обсуждать, там разговаривать. Как в разных клипах у нас есть. Вот как «Звездопад», там, например, клип. Вот там разговаривают сначала. А тут сразу у нас с песни начинается клип. Это очень круто, конечно. Начало неплохое. И ограничение стоит 16+. Вот. Возле дома елка. Дом красивый домик, скажу честно. Мне нравится. Красивый. Качество хорошее. Качество клипа хорошее. Звук четкий, тоже чистый. Все очень круто. Мне нравится. Вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите крутые комментарии. Но мы продолжаем. Мне нравится пока. Момент вот этот кадр красивый тоже мне нравится. Хороший кадр. Вот. Круто. Качество прям мне нравится. Супер. Просто качество супер. Вот они за столом вместе сидят. Хэнси пришел. Кстати, вот эту кофту я уже видел. В клипе Клавы Коки «Сошла с ума». Я смотрел этот клип. И там была эта кофта. То есть, просто говорю. Вот. Продолжаем дальше. Я сразу скажу, что похоже на... То есть, поболело и прошло Хэнси. Похоже. Честно скажу, похоже. Вот Хэнси пел «Поболело и прошло». Вот этот стиль, он похоже песня. Он не поменялся почти. Бит похоже, маленько вот похоже. Вот. Мне нравится, круто. И переходы здесь, и кадры очень красивые, завораживающие кадры. Кадры очень классные, вот, суперские. Продолжаем дальше. Он в нее влюбился, что ли? Посмотрели оба друг друга. Здесь на друг друга. Неплохо, неплохая работа. И клип неплохой, крутой, мне нравится. Моменты здесь, природа, то есть лес, это все очень круто. Сочетается в клипе и в кадре. Круто. Кстати, очень красиво поют. Вот, красивая песня. То есть, романтичный клип. Романтика, так сказать. Вот. С гитарой еще раз. Закат такой красивый. С гитарой вообще круто. Просто клип красивый. Мне нравится. Операторы молодцы, говорится. Вот. Режиссер тоже молодец. Операторская работа очень крутая. Мне нравится. Круто снят клип. Молодцы. Сказать, постарались.
И, кстати, реклама кроссовок. Вот. Тут кроссовки Айкос, по-моему, называется. Эта фирма, как называется? Я не помню, честно, но вот, наверное, так. Там же разные у них фирмы названия. Реклама кроссовок, вот. Вот этот кадр тоже крутой, мне нравится. Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво, а хочешь помолчи, а хочешь потанцуем. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. Ночью даже снимали. Ну, круто, круто. Сказать, ночь тоже очень круто снято. И день, и вот вечер, и ночь. Все очень круто снято. Сразу скажу, съемка крутая, хорошая съемка. Неплохая. Ну, вот реально скажу, поболело и прошло, похоже. Похоже, схожи эти песни с этим мотивом, то есть мотив на мелодии, все схоже. Кто-то скажет плагиат, но просто здесь где-то есть оно похоже. Похоже, то есть для меня начало похоже, для кого-то не похоже. Для меня оно похоже, вот. Продолжаем дальше. Так, ну что. Мы посмотрели клип Клавы Коки и Хэнси. Костер. Мне клип понравился, как говорится, крутой клип, то есть графика, все качественно, снято, то есть горы, природа, вот это все очень круто. Снято, мне нравится. Все вот эти кадры очень крутые. Ну и сам клип крутой, песня тоже крутая, вот. В общем, что еще сказать. Все очень круто. Спето все качественно, снято тоже качественно. Все круто. А вот. Так что ставьте лайки, подписывайтесь. И до скорого, дорогие друзья. До скорого.